дошкольного образования, обеспечение его качества и доступности, повышение социального статуса работников образовательных учреждений, государство уделяет приоритетное внимание. В регионах России строятся и открываются новые детские сады. Проводится большая, значимая работа по внедрению в детские учреждения передовых образовательных методик и технологий, организации здорового питания и медицинского обслуживания. Но для того, чтобы дошкольное образование отвечало требованиям времени, стало по-настоящему содержательным и новаторским, необходимо, чтобы усилия государства находили широкую общественную поддержку, были подкреплены активным заинтересованным участием научных, педагогических, экспертных организаций, средств массовой информации. И, конечно, нужно в полной мере использовать огромный опыт и замечательные традиции отечественного дошкольного образования. А права славится наша страна. Уверен, что ваш съезд пройдет в творческой, созидательной атмосфере, а его рекомендации найдут воплощение в практической деятельности. Желаю успехов, Владимир